За нас и за Кавказ. Обычный урок математики, я опять не знал, чем занять себя. И вдруг в тишине класса раздался звук, он был похож на свист, и в этом штуке в полной тишине класса мы слышим свист моего друга. Это его заслуга, это его заслуга, это его заслуга, это его заслуга, это его заслуга. Ты подумал то, что сейчас будет продолжаться этот какой-то сельский клубняк? Это типичная попса, которую невозможно слушать просто так. Но нет, ты ошибся, ведь я сейчас зачитаю рэп. Я хочу задеть одного молодого человека. Ручной ублюдок, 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 когда-нибудь его убьют. Ручной ублюдок, ручной ублюдок, ручной ублюдок, ручной ублюдок, ручной ублюдок, ручной ублюдок, когда-нибудь его убьют. В полной тишине класса мы слышим свист моего друга. Это его заслуга. Это его заслуга. Это его заслуга.